Какой же сегодня хороший денек. Наконец-то я смогу посмотреть телевизор. А лучше не телевизор, а послушать радио. Итак, дорогие жители, потерялась Леди Баг и Суперкот. Что? При этом не только Леди Баг и Суперкот, но и вся их команда, в том числе и Бражник и друзья, допустим, Аля, Хлоя и многие другие. Это полный кошмар. Надо бы скорее их найти. Где же прячутся они, Леди Баг и Суперкот? Надо их поскорее найти. Это точно. Если я их не найду, на меня все надежда. Ну и на других, конечно. Но мы их сейчас будем искать. Что это? Кажется, это яйцо Леди Баг и Суперкота. Кажется, что-то шумит наверху. В моей спаленке что-то случилось. Надо поскорее пройти проведать. Но яйцо я оставлю здесь. Что это? Это Чупа-Чупс? Ой, как здорово! Да скорее спуститься вниз и открыть их. Не только Чупа-Чупс, но и шар. Ну, Чупа-Чупс я съем один. А вот шарик надо рассмотреть. Сейчас мы с вами, друзья, раскроем шар Леди Баг и Суперкота с рисуночком, естественно, Суперкота. Фигурки вышли вот только недавно, а мы снимаем только что. Купили это яичко. Насколько, конечно, хватило денег. Там что-то стучится. Слушайте, там какая-то игрушка. Сейчас посмотрим, что там внутри. Скорее бы нам распаковать наше яйцо. Вот тут это лучше снизу. Поскорее бы нам узнать, кто находится в яйце. Мы открыли яйцо, здесь сладкая половинка. Сейчас мы ее откроем. Опа! Сейчас мы ее откроем, распакуем. Вот какие тут вкусные шарики. А что же у нас в другой упаковке? Там была прицеплена вот такая ложечка. И само яйцо. Вернее, половинка. Гремит. Сейчас мы распакуем. Также Суперкот. Сейчас я открою и покажу вам, друзья. И что же нам тут попалось? Высыпаем. Это девочка Аля. Скорее бы нам ее собрать. Вот она, наша Аля. Тут нам попался вкладыш. Сейчас посмотрим. Что-то тайное. И сам вкладыш. Давайте посмотрим, кто нам тут попался. Глядите, это самые главные герои. Леди Баг, Кот Нуар, Квами, Кики и Блак. Также Хлоя Буржуа, Аля, Маринет и Эдриан и сам Бражник. У нас на вкладыше Аля. Там тайное послание, вот тут. Надо приложить и посмотрим. Сейчас посмотрим, конечно. Что это за... Вот они, тайные супергерои. А кто же будет прятаться за ними? Нужно тайное стеклышко. Вот оно. И приложили, и смотрим. Все тайное. Ой, как красиво. У нас тут, конечно, получается. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки. Оказывается, мы нашли их. Вернее, ее. Алю. Всем привет. Я веду Леди Блок. Мы обязательно найдем всех остальных супергероев. И вообще, всех. Мы отличная команда. Всем пока-пока-пока. Да, пока.